Я являюсь председателем Союза ветеранов СБУ в Харьковской области Чесноков Александр Иванович. Значит, прежде чем задать вопрос, я скажу, что по нашей информации э, в СБУ и в Генеральной прокуратуре в ЕРДР внесено порядка 170 дел. Поэтому вот я слушаю вас, у вас какая-то злоба, вот я одно не пойму. Злоба к адвокатам. Сказать. Я честно скажу, что я хочу комитету сказать большое спасибо. Я их, честно говоря, никого не знаю. Но следующее, подождите, подождите. Но я скажу одно. Когда я видел их в работе, то есть я знаю их э, поскольку поскольку радуйтесь. Меня? Да, да, да. Меня видели? Вы меня видеть не могли. А на какой стороне вы должны? Вы сегодня хотите разжечь войну? Вот я сегодня смотрю на вас, да? Вы нам вопросы даете, от Нет, Но я нам смотрю на, на вас. Ты, так, Послушайте. Ну вот и жуйте. Да. И жуйте, и Но что знаю, у, меня, у меня идем. вопрос. Время. Один. Задавайте вопросы. У меня вопрос один. Давайте. Первый. Первое, скажите, пожалуйста, какие у вас есть рычаги для того, чтобы отстаивать адвоката, а не потому, что на них нападают? Вы, спасибо вам, что вы сегодня еще находитесь на этом месте и защищаете людей, которые, ну, совершил кто-то какой-то... А, а их защищать надо? Нет, кого? их не надо защищать. Тогда, знаете что, давайте вас сейчас выйдут вот. износимыми, и никто вас защищать не будет. И что вас из -за Ну раз, Вопрос понятен? Что... Да. Давайте, знаешь, сейчас, судьи судьи и в суд не вот вопрос непосредственно. Я могу сказать так. Рычагов у нас никаких нет. У нас есть только один инструмент, и этот инструмент закон. За рамки этого инструмента мы выходить просто не можем. Поэтому мы фактически сами <свят> <раз>, себя защищаем настолько, насколько мы можем. Воздействовать на кого-то как-то, на чьи-то интересы, рычагов у нас нет. <свят> <раз, свят>